Я закрутил эту штуку на пару витков. Не дождался все-таки метчика. Держит нормально, в принципе, со старым болтом. Пробовал новый болт, но так он и не пошел. Сорвал его тоже. А вот старый, видимо, там уже грани накручены. Привязал провод, подсоединил джампер. Сейчас буду заводить уже на более продолжительное время, секунд на 30, и выключу, так как воды у нас нет. Проверим. На 3 свечи, на 3 катушки зажигания. Без воды. Потом либо протяну сюда шланг, либо лодку спущу, не знаю, посмотрим. Потому что не хочу здесь сейчас, чтобы все в воде было. Но мне уже не терпится. Бочку поставил. Бочка у меня была уже давно, наверное, года 2. Наполняю водой. Шланг. Плотничком, но зашла. Как буду вытаскивать, еще не знаю. Думаю, потом разберемся. Вот помпа есть, рабочая. Если что, едет, качаем. Там еще есть пару помп. Думаю, одна из них будет работать. На той лодке есть 2 помпы. Потом, короче, есть еще там где-то помпа у меня рабочая 100%. Так что что-нибудь придумаем. Потому что я туда ее еле засунул. Вытаскивать вместе с водой не вариант. Нужно будет по-любому воду откачать сначала, чтобы потом вытащить. Так как у меня вот этот Tilt Play, как он правильно называется, сорян, не знаю. Сорян большой вам. Он не работает. Тут есть насос электрический, вернее мотор электрический, который качает гидравлику. Он не работает, а сам механизм в отличном состоянии. Я потом покажу вам. Масло. Я его восстановлю, потому что, судя по предварительным данным, он в офигенном состоянии. Единственное, вот мотор надо будет поменять. Здесь откручивается болт, чтобы снять давление, если нужно приподнять, либо отпустить вручную. Это электрический, это офигенно. Вот эта штука где-то косарь баксов стоит. Пока наполняем воду, можно пойти сбегать за чаем, поставить на паузу. Отсюда, с этого шланга должна пойти обратка, если в моторе все окей. Если помпа рабочая, пропеллер там резиновый. Сейчас я ее так примастырю, чтобы вода сливалась обратно в бочку, а не куда-то сюда. Чтобы слишком тут не мусорить. Хотя тут и так не особо чисто, но все-таки сделаю так. Наверное, вот так его. Я бы даже сказал, наверное, чуть-чуть многовато, потому что если я попробую включить передачу, пропеллер там сможет крутиться, так как для него место есть. Проверял уже. И тут будет огромная волна. Да, надо было мне раньше выключить. Но ладно. По этому джамперу, бустеру, я его зарядил своей зарядкой. Работает уже лучше намного, но не так, как должно быть. Я сейчас недавно пробовал. Заряд есть. Но все равно нужно, я думаю, батарею менять. Я с тем мотором работал, пробовал, но как-то он не очень все-таки. Недолго хватает его. Что, ссылку оставить в описании, что ли? Но его все хвалят, не знаю. Понятно, что бракованные вещи попадаются. Возможно, у меня попался аккумулятор бракованный. Кстати, в таком режиме, как я сейчас буду заводить и работать с бочкой, нижний юнит у нас в бочке, то тоже долго нельзя держать, потому что выхлопные газы будут выходить прямо в бочку, они горячие, вода там быстро вскипит. То есть у нас есть, наверное, минут 3-5 минут, чтобы проверить, как там по оборотам, туда-сюда, посмотреть, но не более. Надо следить за температурой воды, потом мотор выключить, ждать, пока остынет вода, либо включить циркуляцию воды. Включаем плюсовой сразу сюда, напрямую. Минусовой в этот раз я сюда
здесь подключу. Так, где он у нас тут? Что-то дымит, но не заводится. Так. Окей, подкачаем немного. Обратки нет, обратку не вижу. Заглушу пока. Так, обратки нет. Обратки нет. Сухо. Возможно, что? Возможно, мотор был перегрет. Кто знает, как предыдущие люди, которые мне дали этот катер за $250, как они им пользовались и вообще видели ли они, что есть или нет обратки. Возможно, кто знает. Я тут пока буду колдовать. А если что-то, какие-то новости будут в плюс или минус, включу камеру. Я тут такую махинацию сделал. Подключил шланг с водой, наушники. Сейчас точно проверить, что помпа работает или не работает. Или где-то забита в системе. Эту лодку снял с трейлера, установил здесь, поставил, сбоку припек. Не знаю. Поставил, как буду обратно убирать, без понятия. Эту обратно загрузил на трейлер, так как она была в оригинале. Вот она была на этом трейлере. И дальше будем, наверное, сейчас так и оставлю. А на эту лодку поищу покороче трейлер, потому что этот трейлер все-таки немного длинноват. И если продавать, то уже продавать с этим трейлером. Если оставлять, то оставлять эту лодку на этом трейлере. Так будет, мне кажется, логичнее и правильнее. Вода пошла, буду заводить, включать передачу. Может быть, на передачу подхватит помпа, посмотрим. Вот таким образом. В ведре не хотела подхватывать, но я передачу там не включал. Потому что там, если включил бы передачу, там просто жесть была. Вернее, в бочке той синей. Вода была бы везде, тут все бы залило, и в лодку, и так далее. Вода пошла, но орет, пипец, громко работает. Я думаю, поехать на озеро, что ли, приколоться, а? Мотор-то это тоже работает, если даже с этим проблемы будет завести. Правда, аккумулятор жалко, я вот тут аж на 2 их подключаю. Прямо быстро садится. Хотя заряд пишет, показывает, что максимальный. Окей, помпа работает, все хорошо. Видимо, как бы она уже не хватало, может быть, ей давления, чтобы засосать. И сейчас меньше дыма было, но опять же дыма много. Возможно, что много масла. Тут я разбавил. Сейчас я тут уберусь в лодке. Все равно ее нужно подготавливать. И, возможно, поеду сегодня на озеро. Почему бы и нет? Все, в принципе, работает. Ну вот это не работает, потому что двигатель поднимать и отпускать. Придется как-то вручную это все делать. Одному тяжело. Вдвоем мы поднимали, одному тяжело. Я домкратом поднимал.
Был цилиндр номер 1 верхний, сейчас цилиндр посередине номер 2. Проверка компрессии. Семьдесят, 80, 85, 90. Нижний цилиндр третий. Так же, как и в первом. 80, 85, 90. Между 90 и 95. Собрал лодку, собрал мотор, как все было. Вот крышка. Сейчас помою, сфотографирую и поставлю на продажу. Решил, что не буду дальше с ней возиться. В принципе, мотор работает. Нужна тонкая настройка, скорее всего, карбюратора. Вот немного почистил, сейчас буду мыть. Этот мотор, кстати, полностью все рабочее. Тут электронный мотор поворота, скорости, все работает. Вот педаль, как работает. Нажимаешь на левую сторону педали, налево поворачивает, направо. On-off, скорость от 0 до 10. Назад. Все это рабочее. Сейчас помоем. Посмотрим, за сколько уйдет. Так, в принципе, неплохая лодка, мне нравится. Вместительная, объемная. Смотрится неплохо. Поработать с ней еще немного и будет вообще шикарная. Карбюратор, скорее всего, нужно будет поменять, либо сделать капитальный ремонт, потому что, скорее всего, карбюратор заливает, очень много бензина жрет. Вот пока я тут возился, прямо капец как жрет. И очень высокие обороты, очень высокие. Не смог их снизить никак. Конечно, если дальше работать, повозиться, то 100% все можно сделать, как бы не проблема. Просто время. Я продам эту и буду с этой поковыряюсь.
Возможно, если с этой все будет окей, пока временно ее себе оставлю на лето. Погоняю тут по местным озерам. Потому что так как бы в целом в порядке. А здесь нужно трансовую плиту менять. Ну, в принципе, на ней и так можно погонять. Она еще сезон выдержит. Мотор прикольный. Он, наверное, эту лодку разгоняет так четко. Скорость будет приличная. Ну и лодка такая ощутимо не маленькая. Та видно поменьше намного. Немного чище стало. Сейчас я подцеплю лодку, прокачусь по району, чтобы вода вся с нее сошла. Так как у нее наклон идет в носовую часть. Ну как блестит. Полированная. Как